Отпусти ты меня. Блин, а. Испугался. Вот это пауза, да? Угу. И... Блин, кусается. Ты ну говори больно, он же понимает. Больно мне же. Это нечестно, скажи, ладно куда. Держи вот так. Подними его сам, встань, подними. Ой, ты сейчас пропылесосишь, да и все. Ты съела-то? Нет, не успел. Вот теперь высунься и опять спрячься. Он так ведется на это. Давай, давай.
Все, выключай уже. Вот там вот его подними вот так, что ли. Сейчас,